Другой причиной для отмены занятий в школах является простуда. В Зырянке отмечен подъем острых респираторных заболеваний. Чтобы не допустить распространения болезни, с четверга в поселке приостановили деятельность двух школ – средней и начальной. О том, как долго продлится карантин, расскажет Наталья Ломанова. По многолетней статистике всплеск заболеваний ОРВИ в Верхнеколымском районе бывает в ноябре и феврале-марте, то есть в периоды частых колебаний температуры. Как считают в местном отделении Роспотребнадзора, вирус, подкосивший здоровье школьников Зырянки в декабре, завезен из других регионов. При этом в целом в районе обстановка спокойная. В Верхнеколымске представительством Роспотребнадзора ежедневно ведется мониторинг заболеваемости ОРВИ. На сегодня эпидемический порог в районе не превышен. Подъем заболеваемости ОРВИ Зырянской в средней школе является локальным. По санитарным нормам образовательные учреждения должны приостанавливать деятельность, если уровень заболеваемости у учеников превышает 20%. С начала недели по результатам внутреннего мониторинга в Зырянской средней школе выявлено отсутствие более 33% школьников. Впрочем, учебный процесс, несмотря на объявленный карантин, продолжается. Учителя рассылают домашние задания посредством телефонных сервисов или передают через родителей. Время карантина, они бы, может, и четверки, пятерки получили бы. Вот я составляю из журнала индивидуальные задания каждому, потом отдаю классному руководителю, классный руководитель по телефону им диктует. То есть мы даем возможность детям лучше закончить четверть. Вслед за средней школой карантин объявлен и в Зырянской начальной школе номер 1. Здесь, скорее всего, повлиял тот факт, что младшие классы сейчас учатся в здании средней школы. Карантин установлен на неделю до следующего четверга. Наталья Ломанова, НВК «Саха», Зырянка.